Доброе время суток! Это компания Astroflame. Сегодня вашему вниманию мы предлагаем очаг Gefest. В комплектацию данного очага входит инструкция, пульт, щеточка для очистки парогенератора, две сменные лампы и бак для воды. Для запуска данного очага необходимо наполнить бак водой. Затем поднять декоративный элемент, под ним мы увидим парогенератор, установить на него бак с водой и поставить обратно декоративный элемент. Чтобы почистить парогенератор, необходимо открутить два винта и почистить щеточкой. Панель управления находится здесь. Кнопка включения с правой стороны, кнопка запуска с левой. Парогенератор включается через 40 секунд. Рядом с кнопкой запуска у нас находится кнопка интенсивности подсветки. 5 режимов. Следующая кнопка включения первого тена и второго. Здесь мы регулируем интенсивность паровыделения и интенсивность тепла. Сила подсветки данного очага 140 Вт. Также он оснащен двумя нагревательными элементами на 950 и 1900 Вт.